родился месяц золотой, в ночном просторном небе. Светящий тонкую дугой, единственный на свете, сидел, скучал он в темноте, вдруг звездочку заметил. Она сияла в вышине, одна на целом свете. Решился в месяц подойти к той звездочке прекрасной и разговор с ним завести о дружбе настоящей. Началась большая дружба между звездой и месяцем. Им каждый вечер было нужно друг с другом срочно встретиться. Они гуляли по реке прозрачной и небесной. Он дарил своей звезде букет цветов прилежный. Гуляли ночи напролет в бескрайнем небе синим. Тонкий месяц все растет, бесстрашным стал и сильным. Однажды звездочка взошла, ей было непривычно, ведь каждый вечер он сиял в одном и том же месте. Гулял, потом он долго с ней гулял, пел о любви ей песни. Но где сейчас мой верный друг? Подумала звезда, и в небе яркий круг увидела она. Луна смотрела на нее и говорила ей: вернется скоро друг ее, ты только жди и верь. Снова месяц молодой на небе нарождался, гулял с прекрасной звездой, потом с ней расставался. Она ждала его всегда, а он был верен ей, и дружба их через века дошла до наших дней.